Очевидцев немецко-фашистской агрессии среди нас остается все меньше, и каждая встреча с ними по-особому дорога. Вглядеться в лица, перевидавшие тяготы четырехлетней битвы, и лично сказать спасибо. Из-за эпидемии в этом году посчастливится немногим. Однако этот враг не станет помехой в Великий Победный день поздравить ветеранов. Так, артисты филармонии, работники мэрии Назрани и волонтеры в ожидании появления одного из немногих носителей живой памяти о войне. Участник героической обороны Москвы, награжденный медалью за отвагу, ветеран Великой Отечественной Магомед Мидаров, принимает поздравления от гостей. 75 лет назад ему еще не было 18, когда был призван в ряды Красной Армии. Об их мужестве, отваге, самоотверженности и яркой победе слагают песни, которые ежегодно звучат на праздничных концертах и парадах Победы. Правда, пандемия меняет формат. Живое исполнение сегодня звучит во дворе ветерана. Погибшие за Родину в полете, мы вечно продолжаем наш полет. Мы вовсе не тени безмолвные. Отдать дань уважения бессмертному подвигу инициаторами доброй акции стали Минкульт Ингушетии и администрация Назрани. При этом меры предосторожности при визите не нарушаются. Гости в масках и соблюдают дистанцию. Очевидцам Великой Отечественной подготовили продуктовые наборы. К этой миссии присоединились и волонтеры-медики. От себя вручают гвоздики и фруктовые корзины. Ведь в борьбе с коварным вирусом важен стойкий иммунитет, а в его укреплении витамины не помешают. Ежегодно традиционно мы организовываем подобные акции. К сожалению, в этом году крупные мероприятия общественные организовать не получится в связи с пандемией, но постараемся максимально сделать так, чтобы наши ветераны не остались без внимания. Следующий адресат – герой войны, защитник Малгобеков, встречает своих гостей в полном обмундировании. Камбулат Гайсанов, несмотря на свой возраст, всегда в хорошем расположении духа и держит гордую осанку. И даже в свои 98 не прочь еще раз жениться. Алихан Абадиев для ветерана исполняет песню тех суровых 40-х, которую отчетливо помнит и дедушка. У высоких берегов Амура часовые Родины стоят. Там заслон врагу поставлен прочный, там стоит отважен и силен. У границ земли дальневосточной броневой ударный батальон. Они были юными девушками и парнями, когда боролись с врагом за победу. Их обожженную молодость уже не вернуть. Но наш долг – не предавать историю и помнить их великий подвиг. Тәуіріш қанымы дуатсыз, ханзыбай ұлбақ ойан, дадуылдырыш, Валлай қамы, первый метик ұқыдырыш, честный дырыш, дадалдалмыз болыпша. 9 мая очень значимо не только для ветеранов, но и всех россиян. Даже если не сможем организовать яркое празднование, нельзя оставлять без внимания лица, которые самоотверженно приближали День Победы, считают представители Госфилармонии. И уверены, такие встречи способствуют приобщению подрастающего поколения к патриотическому воспитанию. В тяжелые времена года войны эти люди стояли у истоков защиты сегодняшнего дня. Потому что сегодня эмоциональная сторона ветерана дает нам четкое понимание, что они сражались не только за победу, а сражались за самое настоящее завтра, чтобы наша молодежь, наши дети, наследники победы жили счастливы, никогда не знали беды войны. Великая Отечественная война занимает особое место в истории России. Герои тех событий, наши дедушки и бабушки, достойно вынесли все тяжести фронтовых будней.
отстояли победу так, что гордость за славных предков переполняет каждого жителя страны. И непростительно забывать, что наша беззаботная жизнь омыта кровью миллионов людей, оставивших свои жизни на поле боя. Отсюда и понимаешь, 9 мая носит название праздника со слезами на глазах не случайно. Диана Дударова, Магомед Дидигов. Новости 24.